Здравствуйте! В эфире информационная программа «Амшикшара». В парламенте прошло заседание Комитета по международным межпарламентским связям и связям с соотечественниками. Главной темой стало обсуждение взаимодействия с абхазскими диаспорами за рубежом и роль развития отношений с республиками Северного Кавказа. Репортаж Кугуцы, Иордания. Братские народы Северного Кавказа поддержали Абхазию в самые тяжелые для республики времена. Они всегда стояли плечом к плечу со своими братьями при любых сложных обстоятельствах. Взаимоотношения Абхазии и республик Северного Кавказа нужно только укреплять и развивать, подчеркнул, открывая встречу, председатель Комитета по международным межпарламентским связям и связям с соотечественниками Астамур Логуа. Для этого нам нужно, друзья, работать, нам нужно чуть-чуть, как мне кажется, очнуться, проснуться и вспомнить о том, как успешны мы были в свое время, и сделать по максимуму всего того, чтобы отношения, еще раз повторюсь, наши только укреплялись и развивались. Как одну из возможностей укрепления отношений с Северным Кавказом комиссия рассматривает создание представительства Абхазии в одной из братских республик. Мы говорили о том, что для того, чтобы Абхазия вернулась на Северный Кавказ, нам нужно, решить вопрос либо с созданием консульской службы, хотя это немножечко сложнее, чем установить или создать, или воссоздать, точнее, институт полномочного представителя президента на Северном Кавказе. Кстати, и во многом многие сошлись во мнении, что можно для начала воссоздать вот этот институт представителя президента, чтобы он занимался продвижением наших проектов, реализовывая их на территории Северного Кавказа. Астамур Логуа считает, что столица представительства Абхазии должна расположиться там, где живут адыги. Речь идет о 3 республиках – Кабардино-Балкарии, Карачаево-Черкесии и Адыгеи. Этот вопрос пока обсуждается. Начну с Адыгеи. Шадахов Аскер Асхадович, помощник главы по национальным вопросам, позвонил мне. Кабинет говорит: свободный, пришлите нам человека или дайте, мы здесь назначим. Около 250 абхазов проживают на территории Адыгеи. Они приходят с вопросами, некому решать. Я обратился к президенту, и с его разрешением мы там назначили нашего ветерана, чтобы отсюда никаких финансовых ничего не было, Каплана Куижева. При нас Кумпилов поставил ему задачу все вопросы ко мне на стол. Будем решать здесь на месте. На сегодняшний день в Кабардино-Балкарии действует Абхазский культурный центр, при котором создаются проекты, направленные на популяризацию абхазской культуры. Называется культурный центр, но юридически мы не можем представительство. Представитель мы можем, например, в той же Иордании сегодня сделать. А там на территории находится посольство, юридически не получается никак. Там единственное, что получается, это почетный консул. Только почетный консул, и то на общественном все. Одна из проблемных тем – выдача паспортов гражданам Абхазии, проживающим на Северном Кавказе. На встрече также обсуждались вопросы, связанные с оформлением гражданства, выдачей новых бланков для представителей абхазской диаспоры. Что касается вопросов, которые возникают и по прописке, я согласна, что вопросов много, и по вопросам гражданству. Да, сейчас у нас создана рабочая группа распоряжением президента по внесению изменений в законодательство о гражданстве. Один из вопросов тоже, который там встает, это возможность приобретения гражданства, в частности, например, членами семей добровольцев, чтобы они могли это как-то в упрощенном порядке приобретать гражданство. И иные какие-то члены семей, мы ставим эти вопросы, обсуждаем. Я думаю, что это будет какое-то консолидированное мнение. Если есть какие-то предложения у членов этого рабочего, сегодняшней нашей встречи, с удовольствием мы их обсудим. Если есть какие-то предложения конкретно по законодательству о гражданстве и по приобретению гражданства, нашей диаспоры, которая находится за пределами Республики Абхазия. Кроме того, на днях в комиссии ждут проект соглашения между турецким телевидением и Абхазской государственной телерадиокомпанией. Для того, чтобы мы смогли каждую неделю абхазские новости в переводе на турецкий язык вещать на всю Турецкую Республику. Я думаю, что это будет некий информационный прорыв, который нам, безусловно, необходим. Если будут такого рода предложения
или возможности в других регионах, я думаю, что мы с удовольствием это поддержим и в парламенте, и в целом во власти. Потому вот хотел бы обозначить, что, надеюсь, на следующий год мы начнем вещать на всю Турцию, будут показывать абхазские новости. Участники встречи были единогласны в необходимости создания Института представительства Абхазии в Адыгее, Кабардино-Балкарии и Карачаево-Черкесии. Также и в вопросе поддержки уже существующих культурных центров, выработки механизмов и возможности упрощенного получения гражданства Абхазии для адыгского этноса. Кроме того, как было отмечено в резолюции, Министерству иностранных дел и Государственному комитету по репатриации поручено вместе с российскими коллегами проработать возможность выдачи и замены абхазских паспортов для представителей диаспор в местах их проживания. Гугуса Вардания, Тимур Гугохи, Алексей Баструков, Абхазское телевидение. Президент Абхазии Аслан Бжаня, у которого выявлен коронавирус, чувствует себя хорошо. Болезнь протекает в легкой форме. Курс лечения проходит амбулаторно. В соответствии с санитарными инструкциями глава государства ушел на самоизоляцию и продолжит исполнять обязанности дистанционно. Президент находится в Абхазии в своей официальной резиденции в Сухуми. Министр внутренних дел Дмитрий Двар назначил служебную проверку на предмет возможного превышения должностных полномочий ряда сотрудников оперативных подразделений при проведении спецмероприятия в селе Адзюбжа, сообщает пресс-служба МВД. 25 декабря с привлечением СОБР МВД в селе Адзюбжа Ачимчирского района проводилось оперативное мероприятие задержания разыскиваемого Ишсова Чанба, уроженца и жителя данного села. В ходе проверки, инициированной министром, будут установлены все обстоятельства проведения спецмероприятия в соответствии с законом об оперативно-розыскной деятельности, а также определена степень исполнения служебных обязанностей ответственными лицами. Служебную проверку проводит Управление службы безопасности МВД. Министр здравоохранения Абхазии Тамаз Сахнаки проинспектировал Ачимчирскую и Тхуарчалскую центральные районные больницы. Министра интересовали вопросы качества оказания медицинской помощи больным коронавирусной инфекцией, наличие лекарственных средств, медоборудования, обеспеченность медперсонала средствами индивидуальной защиты. Подробности в репортаже пресс-службы Минздрава. Министр здравоохранения Тамаз Сахнаки с внеплановым визитом посетил отделение для оказания помощи пациентам с COVID-19 в Ачимчирской районной больнице и проверил, как организована работа в красной зоне. Тамаза Сахнаки интересовали вопросы качества оказания медицинской помощи, наличие медикаментов, медоборудования, обеспеченность персонала средствами индивидуальной защиты и многое другое. В Ачимчирском районе на данный момент амбулаторно лечится около 100 пациентов. С 1 октября стационарное лечение прошли более 200 человек. По информации главного врача больницы Мадонны Кишмария, буквально с первой минуты пациентам, которые поступают в медучреждение, оказывается весь необходимый спектр медицинской помощи. И в зависимости от тяжести состояния больной направляется либо в перепрофилированное под ковид отделение, либо в Сухум. Амбулаторно обращаются где-то около 50 человек. И среди них где-то человек 12-15 положительных каждый день. Обычно это у нас происходит с утра. Вообще в течение суток, кто к нам обратился с просьбой проверить, взять биоматериал, мы берем. Единственное, что те, кто успел до 10, получают ответ вечером того же дня. А те, которые пришли после 10, получают следующего дня вечером. Потому что каждый день в 10 утра мы увозим биоматериал в лабораторию в Сухум. Остальные эти анализы проводим у нас, клинические, биохимические. Сейчас у нас появилась возможность сделать додимер и прокальцитонин. Мы забор производим здесь, и эти пробирки увозим в этот СПИД-центр. Это очень нам, кстати, помогло. Вот это не 10 дней, как мы получили такое. Это, естественно, бесплатно. Работает травматолог вот у нас. Он занимается этой хирургической работой. Все, что поступает, делает он. В приемном покое, естественно, все, что соматически поступает, тоже получает, оказывает помощь. Надо выезжать, выезжаем.
По словам Мадонны Кишмари, из-за отсутствия в больнице рентгенаппарата медикам приходилось направлять пациентов в столицу для прохождения данного вида исследования. Но эта проблема уже в самое ближайшее время будет снята, так как Минздрав обеспечил больницу долгожданным рентгеновским аппаратом. Установка оборудования в Ачимчирской ЦРБ завершена и уже проведены несколько исследований. В рамках тех контрактов, которые были подписаны на приобретение портативных палатных цифровых рентгенаппаратов достаточно высокой мощности для проведения рентгенологических исследований, в том числе органов грудной полости. Получили рентгенаппараты Корчальская, Чемчирская больница, инфекционная больница города Сухум, а также Гульрикская центральная районная больница. Ну и, соответственно, 5 аппаратов искусственной вентиляции легких также будут распределены между учреждениями, которые оказывают интенсивную помощь, в том числе реанимационную ковидным больным, ну и общесоматический стационар, конечно, отделение реанимации. По информации главного врача, при помощи неравнодушных людей в медучреждении проводится ремонт 2 помещений. Также силами администрации района строится отдельный вход для пациентов с коронавирусной инфекцией. Кормим больных 3 раза в день. Сейчас идет реконструктивные работы. Нам администрация решила отремонтировать кухню, более такой, чтобы было более эстетически. И выделила нам деньги, мы купили новую посуду, в чем готовится еда и заносится в отделение. Вот. И мне кажется, народ доволен. Переодевшись в специальный комбинезон, Тамас Сахнаки навестил больных в палатах. На данный момент здесь проходит лечение 22 человека с коронавирусной инфекцией. Внимание очень хорошее здесь. Я даже, честно, не ожидал, что здесь так будет. Как себя чувствуете сейчас? Нормально чувствую. У меня просто температура держится, поэтому положили. Так нас на таблетках же нормально все. Мы поражены нашей больнице. Во главе нашего врача. Что с нами делает? Это уму непостижимо. Мы вас благодарны. Вы довольны всем? Что? Не то, что довольны, мы летаем. Я задыхался. На 20 дней над головой стоят. Ни одно мимо не пропустили. За медикаменты, за все большое вам спасибо. Дай Бог вам здоровья. Я Чачхальный Вадим из Тамиша. Если бы она не послала бы скорую помощь, я концы отдал бы в тот же вечер. На грани смерти и жизни был. На ноги поставили. Просто в восторге от того, что сплоченность, я такой коллектив не видел персонала. Такую сплоченность, а это на самом деле вселяет надежду на выздоровление, когда вокруг тебя бегают все. А это уже результат есть. Вот сегодня 16-й день, я на ногах стою, крепко, как молодой человек. Это просто гордость для нашего района. Гордость не только района, но и Абхазии в целом. Но это не без помощи, не благодаря, конечно, вашему мудрому тоже государственному подходу. Мы знаем вас. Есть у нас позитивная и очень хорошая информация о вас. Так что держитесь в таком духе. Надо двигаться вперед, баба. Все развивать. Глава Минздрава также осмотрел ход ремонтных работ в здании Чемчирской санэпидемстанции, где будет развернута лаборатория ПЦР-диагностики. Мы посмотрели Чемчирскую районную санитарно-эпидемиологическую службу, на базе которой проводится в данный момент капитальный ремонт помещения, где будет развернута лаборатория ПЦР-диагностики. Не только коронавирусной инфекции, но и других инфекционных заболеваний. Соответствующий договор уже подписан на приобретение оборудования, оно будет поставлено после Нового года по завершению ремонтных работ. Это, конечно, значительно облегчит работу всей службы, я имею в виду санитарно-эпидемиологической лабораторной службы. И данная лаборатория будет осуществлять диагностику прежде всего восточных регионов Абхазии в достаточном количестве.
Поэтому это тоже один из наших важных проектов, которые мы сейчас осуществляем на стадии реализации, активной реализации. Далее Тамас Цахнаки отправился в Тхуарчалскую районную больницу, которая уже вторую неделю принимает на лечение пациентов с коронавирусной инфекцией. Министр проверил лекарственное обеспечение, ознакомился с применяемой тактикой лечения и пообщался с медперсоналом. Главный врач больницы проинформировала Тамаза Цахнаки о том, что работа налажена и сбоев нет. Лали Гаргули отметила, что в Тхуарчалском районе наблюдается рост числа заболевших. Уже выявлено 307 инфицированных и проведено более 1000 исследований. Ежедневно производится забор биоматериала для ПЦР-диагностики, которые отправляют в республиканскую СЭС. Койки у нас заполнены. 5 пациентов сегодня на нашей карете скорой помощи направлены на КТ по договоренности, проходят компьютерную томографию легких. Остальные 4 средней степени тяжести на кислороде. Вроде сейчас состояние их удовлетворительное. Все получают препараты, которые Минздравом мы получили. Все бесплатно, антибактериальные препараты, антикоагулянты, растворы все получают бесплатно пациенты. Лали Гаргулия проинформировала министра, что помимо лечения пациентов с COVID-19 больница продолжает оказывать и плановую помощь. Хирургическое и родильное отделение работает в штатном режиме. Недостатков в медикаментах или средствах защиты нет. Поступают больные, но сейчас на данный момент поступление небольшое. Экстренных мы направляем в республиканскую больницу. Есть пациенты, которые на дому. Невозможно их госпитализация в отделение, так как есть перелом шейки, бедра и так далее. Родственникам удобно ухаживать за ними на дому, и наши медсестры выезжают и проводят внутривенные, внутримышечные манипуляции. Спасибо большое руководству страны, Министерству здравоохранения, мэру города, которые стоят рядом с нами и в трудный момент всегда готовы помочь нам и помогают нам. На днях Минздрав республики передал Тхуарчалской больнице новый рентгенаппарат, установкой которого в данный момент занимаются специалисты. Я хочу поблагодарить всех наших коллег, медиков, врачей, средний и младший медицинский персонал, которые заняты в этой тяжелой работе по лечению больных с коронавирусной инфекцией. Это на самом деле очень сложный титанический труд, самоотверженный. Это касается не только вот этих 2 учреждений, но и по всей территории Абхазии, включая центральный ковидный госпиталь наш Гудаутский, где работают практически сотрудники со всех больниц Абхазии по утвержденному графику и уже на протяжении долгого времени. Министр здравоохранения высоко оценил организацию работы и отметил, что созданные в Ачамчирской и Тхуарчалской больницах условия соответствуют эпидемиологическим критериям. 10 макетов на логотип туристического бренда Абхазии выбрано Министерством туризма Абхазии по итогам первого этапа конкурса, объявленного 15 ноября. В состав экспертного совета вошли президент ТПП Тамила Мерцхулава, художник Нукзар Логуа, председатель Союза художников Абхазии Виталий Дженя, историк Батал Кубахия и директор Центрального выставочного зала Сухума Эльвира Арсалия. Из 54 работ они отобрали 10, которые прошли в следующий этап и будут представлены на сайте министерства, где люди смогут проголосовать за понравившуюся работу. Экспертный совет отобрал 10 работ, которые уже в дальнейшем будут выставлены на сайте Министерства туризма. И люди, уже заходя на сайт, в разделе «Конкурс» будут голосовать за ту работу, которая им больше всего понравилась. 22 января будет отобрано 3 работы путем общественного голосования, которые уже будут в финальной части конкурса. И уже среди этих 3 работ конкурсная комиссия соберется и выберет одну работу, которая в дальнейшем будет позиционироваться как туристический бренд Республики Абхазия. В основном мы акцентировали внимание на логотипе, на изображении, но также присутствие слогана было бы плюсом, можно сказать, так как более приятно было бы усваивать информацию. Были участники из России, из Республики Татарстан, из Башкортостана нам работы присылали, с крупных городов России, так что, я думаю,
формат получился международный нашего конкурса. Министр туризма Теймураз Хишба поздравил сотрудников ведомства с наступающим Новым годом. За многолетний труд и добросовестную работу некоторые из них были награждены благодарственными письмами. Сегодня в Министерстве туризма есть люди, которые проработали здесь более 45 лет. Хотел бы отметить отдельными почетными грамотами заслуженных людей. Почетные грамоты за многолетний добросовестный труд, высокий профессионализм, вклад в развитие сферы туризма награждается Кирдбаев Павел Леонидович, заместитель директора Республиканского ветеранного предприятия. Вы работаете больше 23 года. 23 года. Спасибо. В преддверии Нового года благотворительная общественная организация «Киараз» организовывает для подопечных семей фонда акцию «Ассирхамтас». Однако в этом году из-за пандемии коронавируса масштабы акции сократились, изменился и формат. Подробности в репортаже Алеки Трапш. Ассирхамтас – это традиционная новогодняя акция благотворительной общественной организации «Киараз», в которой дети из малоимущих семей пишут письма Деду Морозу с просьбой исполнить свои самые заветные желания. А примерить на себе роль Деда Мороза может любой желающий. В этом году из-за пандемии коронавируса провести акцию в обычном масштабе не получилось, но и оставить без внимания многодетные семьи «Киараз» не смог. Наша любимая акция завершения года «Ассирхамтас». В этом году она более скромная, потому что она носит массовый характер. И мы сократили до минимума, насколько мы смогли, и подошли индивидуально, где есть дети-инвалиды с инвалидностью. Это дети с ДЦП и от 6 более детей. Многие, которые брали ранее в предыдущих годах письма, они в этом году также обращаются. Есть люди, которые сами запомнили те же письма, номера телефонов, адреса. Они уже сами же приходят с теми же подарками. Мы людям не можем отказать, хотя мы говорим, предупреждаем и наших подопечных, и тех людей, которые хотят пожертвовать, но все-таки люди сами же передают и индивидуально, то есть кому мы хотим адресно сделать помощь, поддержку, мы готовимся к этому мероприятию. Компания «Аквафон» всегда поддерживает благотворительную общественную организацию «Киараз» в реализации акции. Сейчас «Аквафон» выделил 100 тысяч рублей на приобретение обогревателей для 43 семей подопечных «Киараза». Вам можем пожелать в новом году только терпения, благополучия, счастья. И надеемся, что вот эти обогреватели хотя бы физически дадут вам быть в тепле, а для душевного тепла и уюта, вот всех благ, что можно вам пожелать, мы вам желаем. Подопечные семьи «Киараза» выразили благодарность за оказанную поддержку и помощь. Спасибо «Аквафону» и всем, что так поддерживает, помогает во всем нам. Огромная благодарность. Благодарность, такого не было подарка. Спасибо большое. Компания «Аквафон» надеется, что эти небольшие подарки пригодятся подопечным семьям «Киараза» и наполнят их сердца теплотой и верой в добро. Мы понимаем, что, возможно, детишки получат не совсем то, что хотели бы получить на Новый год, потому что это все-таки больше, наверное, семейная потребность получить обогреватели. Но мы решили, что уж лучше сделать так, чем вообще никак не проводить эту акцию. Поэтому вот сегодня в Сухум приехали несколько семей подопечных, получили свои печечки. Все остальные семьи также получат их. Мы надеемся, что физически, как они получат тепло, чтобы вот это тепло душевное тоже у них оставалось, и настроение оставалось новогоднее, и следующий год прошел намного лучше, чем этот год. Все подарки будут розданы подопечным фонда «Киараз» до Нового года. Алика Трапш, Тамас Чиковани, Абхазское телевидение. В следующем нашем сюжете рассказывается об еще одной удивительной акции «Стань Дедом Морозом», которую ежегодно организовывает культурно-благотворительный фонд «Ашана». Ее цель – подарить детям новогоднее чудо, чтобы они на мгновение забыли о своей болезни. О том, какие детские мечты стали реальностью в канун Нового года, расскажет Эсма Голанзе.
Ежегодно в преддверии самого волшебного праздника в году подопечные КБФ «Ашана» присылают в офис фонда письма Деду Морозу. Акисаула Гинзе решил прийти сам, чтобы поздравить сотрудников фонда, ставших для него по-настоящему родными. За плечами этого мальчишки сложнейшая операция на левой кисти. Несколько лет назад на ребенка упала тяжелая плита и практически раздробила ему руку. Сегодня Кисо уже пишет сочинение и играет в футбол. Арёбома, футболист напал задзарвит, образ специально Кисо из Иган Бома. Бома шайрацию. Идёте еще что вот это? Арай такой идти. Загрузив подарки в автомобиль, команда «Ашана» отправилась поздравлять других подопечных. В семье Джинджолия гостей ждали с нетерпением. 9-летняя Николь просила у Деда Мороза большое мягкое кресло. Сидя в этом кресле, Николь наверняка будет писать новые стихи, которых у нее уже набралось почти с тетрадку. Ты его сама сочинила, правильно? Да. А он как-то называется? Не придумала. Не придумал, да? С Новым годом поздравляю, радости и весельем. Дед Мороз-то к нам пришел вместе со Снегурочкой. Мне подарочки принес, а подарочки в коробках. Елочку я нарядила и подарки подложила. История Николь Джинджоля известна многим жителям Абхазии. У девочки муковисцидоз – тяжелое генетическое заболевание, которое поражает легкие и пищеварительную систему. Но сегодня Николь, забыв о болезни, искренне радуется празднику. Следующим пунктом доброй эстафеты стала семья Дианы Такаёковой. Девочка ждала гостей во дворе дома. Она долго не выпускала из объятий Деда Мороза и Снегурочку и рассказывала им стихи. Подарки явно пришлись Диане по вкусу. Швейную машинку. А для чего она тебе? А куклам вещи шить. У тебя много кукол? Одна. Ты уже что-то шила? С мамой, да, наверное, вместе? Но она мне покажет один раз, а я не шила один раз. Ты, наверное, платье сошьешь, да? Красивое? А в другой коробочке что это там у тебя? Не Самокат. знаю. Как ты будешь праздновать Новый год? Расскажи нам. У меня будет бомбочки и самокат. И машинка швейная. Диана сразу же похвасталась подарками перед друзьями, которых собралось много. Несмотря на задержку речи, девочка очень активная и не стесняется общения. В течение этого года фондом «Ашана» было сделано немало добрых дел. Были проведены десятки операций тяжелобольным детям. Многие из них прошли диагностику и курсы реабилитации в разных клиниках. Кроме того, во время карантина фонд оказал продуктовую помощь не только семьям подопечных, но и многим другим нуждающимся. Все это удалось благодаря объединению усилий неравнодушных людей, которые разными способами помогали в сборе средств. Год, безусловно, был сложным, но несмотря на это, хочу сказать, что культурно-благотворительный фонд «Ашана» выполнил свой годовой план. С января по ноябрь этого года мы собрали более 7 миллионов рублей, оказали помощь 52 тяжелобольным подопечным фонда, которые прошли 69 курсов лечения в лучших клиниках России. Из-за пандемии коронавируса, как все знают, был запрет на проведение массовых мероприятий. Ежегодно мы проводили от 20 до 30 благотворительных мероприятий. В этом году у нас было всего 8, из них 4 в онлайн-режиме. Люди оказывали разного рода поддержку, кто-то финансами, кто-то человеческими ресурсами, кто-то добрым словом и поддержкой. Хочу обратиться ко всем со словами благодарности. Несмотря на сложности, вы были с нами, и благодаря вам мы выполнили свой годовой план, оказали помощь более 50 тяжелобольным детям Абхазии. Я думаю, это наш совместный результат, и мы можем этим гордиться. Фонд не будет останавливаться на достигнутом и планирует расширять территорию благотворительности. Эсма Гуланзе, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение. А сейчас о погоде. По сообщению синоптиков, во вторник в Абхазии ожидается переменная облачность без осадков. Температура воздуха ночью +1, +6, днем +10, +15 градусов. Температура морской воды +13 градусов.
На этом наш эфир подошел к концу. До свидания. Всего доброго.